Карасев Виталий. Карасев Виталий. Спасибо большое. Ага, правильно. Спасибо большое. Дорогие друзья, на сцену я приглашаю пару номер 10. Иванчук Сергей и Меньшикову Ирину для вручения диплома 7-го места. Бурные аплодисменты, дорогие друзья! На сцену я приглашаю пару номер 23. Ефремову Нину, Плотникову Владимира. Поздравляю вас с 6-м почетным местом. На сцену я приглашаю пару номер 7. Володька гимназии Нестерова Алла. Поздравляю вас с почетным 5-м местом. На сцену я приглашаю пару номер 14. Светлана Валерьевна, Зайцева Татьяна. И поздравляю вас с почетным 4-м местом. Уважаемые участники, на сцену я приглашаю пару номер 6. Алина Александра, Мерзликова Елена. И поздравляем вас с почетным 3-м местом. На сцену я приглашаю пару номер 5. Новопашина Галина, Новопашина Юлия. Я поздравляю с почетным 2-м местом. И чемпионы объявляют. Уважаемые участники, их чемпионами я объявляю